Можно? Я растворюсь в тебе, как кристаллы соли в воде. Тенью твоей стану даже днем. Можно? Я осторожна. Можно я буду эхом твоим в трущобах, видимостью на дорогах? Я стану солнцелучом, прогревающим твою душу, градуса не нарушив. Можно? Я буду утренним кофе твоим, что будет бодрить. Стану слезою, которую ты так и не решишься пролить. Буду немного свободой, немного тюрьмой для тебя. Чтоб, заедая сладкое пресным, ты не потерял вкус истинного бытия. Можно? Я стану песком, в котором ты спрячешься от всего мира. Я буду покорно подстраиваться под твое тело. Смело. Можно я буду с тобой в ногу идти и проходить мимо того самого пункта, где я однажды без тебя уже не сумела? Я стану билетом лотерейным твоим, можно? Чтоб каждое воскресенье бинго, без единого права на промах и разминку. Я стану частью и целостностью твоей, чтобы уступать тебе победу, при этом не теряя козырей. Можно я притворюсь твоим сном и разведаю тайны все? То, в чем ты сам не совсем уверен и чему не совсем верен. Я стану калькулятором твоим, можно? Там, где ты вычтешь, я после сложу и умножу. А разделю лишь жизнь одну на двоих. И это будет мой завершающий штрих. Я стану болью, чтоб быстро тебя покидать. Можно? Я стану дрожью в жилах твоих, чтобы напоминать, что ты настоящий и все еще можешь быть запредельно любим и желан кем-то без единого цента. Мной, без примерок, счастье отмерив, я ненавязчиво буду и неприлично примерно. Стану обидой твоей, чтобы исчезать скоро, не оставляя на сердце узоров. Я буду правдой твоей, чтобы разряжать атмосферу споров. Можно? Если возможно, я стану ритмом жизни твоей, чтоб делать каждый день твой в миллионы раз ночи длинней. Можно? Я буду огнем и дождем, чтоб согревать, не успев охладить. Компасом, чтоб помогать самое вечное среди тленного находить. Я и не знаю сама, можно ли так желать кем-то и чем-то, но не собою быть. Надо же так раствориться в ком-то. Надо же так раствориться.